me a god. They call me a god. Друзья, вот такой вот Хайсан, значит, 550 тактик, приехал к нам на обслуживание, он только куплен. Значит, по поводу того, что покупают новые квадроциклы, все-таки нужно сразу везти в сервис, либо самому делать. Это касается всех китайских квадроциклов, то есть они не шприцуются, то есть предпродажная подготовка как бы у них толком не делается. То есть все толотницы нужно шприцевать обязательно, не выезжать без того как все не прошприцуется, так как при попадании воды и грязи в непрошприцованные агрегаты влечет за собой замену втулок. То есть квадроциклы новые у некоторых почему разваливаются сразу через месяц, потому что они не обслужены, они сырые. Соответственно, вот мы видим новый квадроцикл, уже болта нет, он вывалился от вибрации. То есть все нужно протягивать в китайских квадроциклах обязательно. Проверять, также менять масла сразу же, потому что завод-производитель изначально заливает ослиную мочу сюда. Вот, поэтому не дожидаться вот этого пробега в 300 километров, потому что за 300 километров на воде, я имею в виду на масле, которое туда заливают, как бы, может сказаться как бы на дальнейшей работе агрегатов. Вот, соответственно, покупаете технику, сразу обслуживайте ее. Здесь из плюсов, что я сразу заметил, это то, что есть сливная пробка в вариаторе. То есть если вы хлебанули воды и ремень начинает как бы, да, соответственно, скользить и стираться, рваться как бы и перегреваться, выехали из воды, пробку вынули, слили воду и можете потихонечку уже ехать. То есть он постепенно сам просушится. Значит, тормозной диск находится посередине, это очень хорошо. Почему? Потому что снизу у него защита, то есть максимальная защита от грязи суппорта, соответственно, меньше вероятности того, что суппорт забьется грязью и заклинит. Компактный редуктор. И, соответственно, понравилось то, что на кардане находится пыльник. То есть это уже такой достаточно весомый плюс. Кардан такой будет жить дольше. Значит, сервопривод переднего редуктора находится в самой нижней части. Вы видите, да, провода. Это не очень хорошо, потому что провода все-таки и контакты не любят грязь и влагу, они окисляются. То есть это, конечно, не очень хорошее расположение для него. Вот. Что касается подвески, ну, подвеска здесь стандартная, она такая же, как на большинстве квадроциклов. Здесь недорогие запчасти, это большой плюс. Сзади оптика, вот уже есть запотевание, соответственно, фары не герметичны. По сути, это гарантийный случай. Фаркоп установлен сразу, но фаркоп здесь не для всех прицепов, потому что очень маленькое расстояние между пластиковой защитой и самим креплением. Аккумулятор находится в задней части, очень удобно для обслуживания. Здесь же находится блок управления двигателем, реле стартера, воздушный фильтр. Приборная панель достаточно простенькая, но все в ней понятно. То есть на приборной панели отображается скорость, дальний свет, нейтраль, ручник, соответственно, чек, масло, поворотники, аварийка.
Полный привод. Также на этом маленьком квадроцикле установлен дифференциал. Но дифференциалом мы советуем не пользоваться, потому что кто не знает, как им правильно пользоваться, они проворачивают привода и хрустят у них редуктора. Значит, в левой части у нас находится кнопка стартера, ближний и дальний свет, поворотники, глушилка двигателя без выключения зажигания, аварийка и сигнал. Здесь место под подсос, подсоса нет, так как это инжектор. С правой части курок газа, ну и, соответственно, управление полным приводом. Линзованные фары сразу в стоке идут. Также у него защита, мы ее сняли. Мы сейчас, это подарок для девочки, и мы будем сейчас красить весь черный металл в розовый цвет. Папа сказал, нужно срочно сделать, подготовить. Будем надевать бантик и отдавать. Также данный квадроцикл оборудован... нет, не оборудован электроусилителем. Электроусилителя у него нет. Он оборудован ручным стартом. Но это достаточно удобно в случае, если садится аккумулятор. Бензобак, зеркала. Ну вот квадроцикл в стоке полностью. В передней части кузова располагается... Сейчас посмотрим, что там располагается. В передней части кузова располагается заливное отверстие для радиатора. Я думал, здесь будет какой-то рундук. Ну, собственно, квадроцикл супер. На этом квадроцикле сколько? 98 километров пробег. Или 9 километров пробег. Непонятно. Потому что расстояние с восьмеркой очень большое. Я так понимаю, это 9 все-таки километров пробег. Вот. Сейчас его заведем. Включился бензонасос. Чек сейчас погасит. У них почему-то чек гаснет гораздо позже. Ну, работает квадроцикл как 500-ка. Достаточно высокие обороты, но это для него норма. По обслуживанию сейчас видео будем снимать, как меняются масла, но делать все необходимое для него. Квадрик классный, оптимальный. Вот стандартные обороты, 1500 он держит, не прыгает, обороты не прыгают. Достаточно хороший квадроцикл для ребенка, но для взрослого. Он двухместный, здесь еще спинка есть, поэтому можно и вдвоем кататься. Но насколько удобно будет взрослому человеку сидеть, это, конечно, индивидуально, потому что у него руль располагается достаточно низко, сиденье достаточно высоко. Все-таки это квадроцикл, наверное, для детей 15-18 лет. И не очень высоких, потому что сейчас дети, конечно, некоторые в 8 классе уже под 2 метра ростом. Вот. Но для такого 1,70 м, вот мне как бы достаточно комфортно. У меня 1,70 м рост, и достаточно комфортно сидеть на квадроцикле. Так что, если надумаете покупать, скоро выйдет видео, как обслуживать, как эксплуатировать и так далее.